Приветствую всех! Сегодня речь пойдет о дефектах подшипника, в частности вот подшипник передней ступицы от Toyota. Подшипник прошел порядка 3000 километров за 2 месяца и загудел. При снятии подшипника выяснилось вот что. Если внимательно присмотреться, видно, что вот эта сторона у подшипника светлая, сухая поверхность. Фокусируемся. А вот эта сторона, видно, что она черный старый след. Старый черный след. Как раз здесь находится беговая дорожка у подшипника. И подшипник, когда пробегал по ней, вот это приводило к шуму. Часть, которая отвалилась, вот это вот, тоже на ней смотрим. Все светлое. Так, вот так лучше. Вот здесь вот имеет светлый фон у нас такой, сухой. Вот место раскола, это когда подшипник уже выпрессовывали, он раскололся. А здесь вот эта часть, видно, что она черная. Смазка сюда высыпала. Таким образом получается, что во время запрессовки, может быть, а может быть и такая внешняя обойма вот у подшипника была, что через нее поступала смазка. То есть изначально был дефектный подшипник. Можно это соединить вот так, как вот он был и как скололся. Где он у нас? Вот так вот, да. И как раз там по беговой дорожке у нас получается трещина. Вот здесь. Вот. Видно, как он скололся. Сталкиваюсь с этим второй раз, поэтому думаю, в прошлый раз это было давно. Было мне удивительно. Вот сейчас попалось второй раз. Решил вам показать. На этом все. Всем удачи, пока.